ошибка, которую я совершила в ремонте без дизайнера. И это история о том, как я интуитивно выбрала актуальное покрытие на пол. Изначально я хотела матовый керамогранит, который визуально создает картинку микроцемента. И вот оно счастье, мы нашли подходящую плитку. И вот я счастливо иду смотреть, как же плитка смотрится на полу. И каково же было мое удивление, когда плитка под разным освещением и углом смотрится по-разному, хотя я ожидала матовую поверхность. Так я узнала о существовании лапотированной плитки и о том, что надо более тщательно изучать материалы. Довольна ли я своим выбором? Однозначно да, но урок усвоен, продолжаем делать ремонт дальше.